Повертаємось до теми навантаження у школі. Дослідження, які тривали 10 років, показали, що домашні завдання ніяк не впливають на успішність учнів. Тож навіщо їх стільки задають? Давайте розбиратися з нашим експертом. У нас в гостях Володимир Співаковський, вчений, бізнесмен і письменник, кандидат економічних наук, автор системи ефективної освіти, засновник першої в Україні приватної школи ліцею. Доброго ранку, Доброго ранку. Доброго Доброго. дякую, що прийшли. Ну одразу давайте почнемо знайомство з нашим героєм. Зараз ми його маємо. Перш Даня учень восьмого класу і ось його звичайні домашні завдання. увага, ось як він виглядає. Наша географія розділ з першого по четвертий. Повторити потім відповісти на запитання. Фізика, розділ 7 по 9 прочитати, дати відповіді на запитання. Це ми просто взяли от і записали його: одне домашнє завдання: хімія, розділ 16 плюс практична робота. українська мова, ну, українська мова вправа 130, англійська мова вправа 13-14, плюс твір, як врятувати вимираючих тварин. Фізкультура, на щастя, тут завдань немає. Хоче побігати, нехай біжить. Одним словом, Ну, слухайте, я наприклад, займаюся англійським, але ну, мені стільки не задають, це неможливо, це щодня. Я, я вас сталня до, до такой системы? Ну, домашние задания оцениваются по четырем параметрам. Mm -hmm. Объем, время выполнения, мотивация к их выполнению mm -hmm. и результат. В этом смысле объем избыточен, время выполнения избыточно, мотивация минимальна и результат минимальный. Этот перекос нужно, конечно же, исправлять, потому что то, как сегодня это выглядит, это неэффективно, не оптимально и не результативно. Ни в одной стране мира нет такого ажиотажа по поводу домашних заданий. Более того, я вам скажу, что э -э, школьники вроде как устают и переутомляются от <связывающих> домашних заданий. А задумывались ли вы когда-нибудь о том, что в спортивной школе э -э, ребенок занимается спортом по тренировке целый день до изнеможения, но никогда в жизни не скажет, что он переутомился? Так же, да? Ну, Значит, устает, конечно, наверное. Но ну, это позитивная усталость. Каждый ну, да. человек, когда работает, он устает. Mm -hmm. То есть усталость это не есть болезнь. Да. А Значит, как у вас у лицея? У лицее грант все организован очень просто. Во-первых, мы очень давно установили тайминг. Мы в первом, поначалу купили всем шахматные часы. И дети выполняли задания на время. И вместо того, чтобы заниматься домашними заданиями 3 или 4 часа, а в это же время параллельно говорить по телефону, играть в компьютерные игры, кушать, ходить в туалет, mm -hmm. они выполняли задания за 40-50 минут. Этого было достаточно. Во-вторых, не... во самое главное, это мотивация. Это задания должны быть увлекательными и интересными. То есть не просто там, да, пункт такой, а какой-то интересный. Ну, конечно, конечно. А, мы потекали про обсяг домашних завданий, которые реально могут дотримуватись в школе. Давайте подумаем, какие у нас нормы там. Обсяг домашніх завдань визначений згідно з державними санітарними правилами і затверджений головним державним санітарним лікарем України. Отже, у першому класі домашні завдання не задають у другому класі. обсяг домашніх завдань з усіх предметів має бути таким, щоб витрати часу на виконання не перевищували 45 хвилин у третьому класі годину 10 хвилин у четвертому півтори години. Причому на вихідні свята і канікули домашні завдання учням початкової школи не задають. Середня школа у п'ятих-шостих класах виконання домашніх завдань не повинно перевищувати двох з половиною годин у сьомих-дев'ятих класах трьох годин, у десятих, дванадцятих чотири години. Ну ось такі Дані, а зараз знову повертаємося до нашого героя Дані. І давайте подивимося, скільки часу триває робочий день або навчальний день цього учня середньої школи, звичайно. Так, бачимо, його робочий день починається навчальний о 9-й ранку, о 15.30 закінчується уроки, потім з 16 до 17 на обід в нього. Ну, відпочинок, певно, що. Ну а далі виходить, що до 20 домашнє завдання, ну, три години ще. Тобто, виходить, що в середньому триває його навчальний день або робочий день 8 годин. Это очень много. Три года. Три С Я до восьмой минимум. Но вы сегодня встигаем. показали только санитарные нормы. Никто не думает о том, что существуют интеллектуальные особенности. Один ребенок быстрый, другой медленный. Но mm -hmm, да. память хорошая, у другого не очень. Поэтому сегодня, слава богу, есть возможность уже выстраивать индивидуальные траектории каждого ребенка. И, по-моему, со вчерашнего дня даже уже в законодательстве есть такая норма, появилась такая норма, что можно выстраивать индивидуальную траекторию по каждому ребенку. Родители пишут заявление о том, что они хотят то-то, вот то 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 вот-то-то-то. А я вам хочу сказать, что в то время, как многие ставят вопрос об уменьшении домашних заданий, mm -hmm. потому что они переутомляют детей, есть огромное количество родителей, особенно бабушек, которые, помню, еще в те времена, когда они учились, они очень тревожны по поводу того, что, скажем, домашнего задания нет. Ну да, а чем же заниматься? Чем же он, он, да. он будет болтаться целый вечер? Поэтому нужно учитывать социальный заказ семьи, нужно учитывать индивидуальные способности и возможности ребенка, и нужно рассмотреть на результат. То есть в этом смысле, если мы будем говорить о реформе системы образования, она не должна заключаться только в том, чтобы решать вопросы, сколько лет учиться, 11 или 12, или кто будет финансировать. Это семь фундаментальных вопросов, которые решат систему заданий, домашних заданий элементарно. Ну да, есть, понятно, есть частный подход, есть частные школы, лицеи. Но если говорить об общеобразовательной школе, где все-таки домашние задания задаются, я так понимаю, что в ближайшее время их все равно будут задавать. Э, как здесь поступать? Это зависит от того, как, какую цель поставит наша страна в условиях, когда она собирается делать реформы в системе образования. Я в майбутнейцеме, а что делать сегодня батькам? Если я, например, как мама, хочу ведьмовый від тей кількости домашних для своей дитины, потому что, бачу, что она не справляется. Я могу подойти к да. и написать С вчерашнего заяву. дня уже в законодательном порядке можно подойти, написать, объяснить причины, да. аргументы, и тогда можно выстроить для своего ребенка индивидуальную траекторию его это же 30 человек, например, правильно, тогда сложно. нужно выбирать школы. Нужно тогда выбирать. Есть школы, где больше требований, есть школы по слабее требования. Тогда это вопрос социального заказа самой mm -hmm. семьи. Потому что одни хотят, чтобы учительница была строгая, а другие хотят, чтобы учительница была мягкая. Mm -hmm, да, это тоже Значит, проблема. а как же школа должна? Нужно должна знать, чего вы хотите. Поэтому, если вы правильно оформите свой социальный заказ, тогда вы легче выберете эту школу, которая вам подойдет. А сама школа должна реформироваться. Мы не можем сегодня новые требования, которые вот возникают, примеривать на старые лекала. У нас и реформа образования должна быть другая. Если был бы решен вопрос, чему учить, другому, чем сейчас, как учить, другими технологиями, кем учить, другими учителями, коучами, тьютерами, тренерами, зачем учить? Но ну, не только же на ЗНО вы должны учить. Дети должны компетенциями овладевать. Тогда они домашние задания бы выполняли не просто упражнения по сокращению там, алгебраических дробей, а потому, чтобы овладевать какими-то компетенциями, таймингом. Например, учиться делать все вовремя, качественно, работать Субтитры в команде. Добрый Ми про думаємо, як буде вона все в майбутньому. А як сьогодні зменшити це навантаження для дитини? Вони, сьогодні вони на канікулах. Завтра вони йдуть уже з понеділка в школи. І знову починаються ці 3-4 години без відпочинку для дитини і навіть з перших класів. Як, як зменшити це навантаження? Як дитину навчити не навчити, а зробити так, щоб було легше працювати батькам, якщо вже в школі сьогодні така ситуація? Я би рекомендував, щоб рібенку купили шахматні часи, То, ви так. знаєте, вони так переключаються кнопки, і там можна задание вместо трех часов делать 40-50 минут не отвлекаясь то есть ребенок был бы еще выучился бы концентрации внимания учителя и, должны и, меньше задавать домашние задания или комплектовать их чтобы упражнения по математике были 10 минут по украинскому языку 15 минут по английскому языку там 20 минут но есть вещи которые нельзя избежать нельзя выучить английские слова просто в школе нельзя написать сочинение в школе, значит это работа домашняя. В лице грант это очень просто, мы задаем минимальные домашние задания, которые там в полчаса укладывается, потому что ребенок в течение дня успевает все, и он мотивирован. У нас за 30 лет в гранде я не слышал ни одного случая, чтобы родители или дети жаловались на переутомление. Они даже в субботу бегут в школу. Значит, нужно чтобы уроки были. Свиту платну моему, два дуже багато заняться в школе, сегодня дети уменьшены на вентиляцию. показали модель як нужна, а вона може бути і безплатна. Главне, що щоб ми могли це реалізувати, e, ну звичайно будемо до цікам повертатися. Будемо ще говорити на тему навантаження. Ну і ось цікава, цікава інформація про те, що вже можна звернутись до вчителів і зменшити навантаження домашні прані, так точно для своїх дітей.